на конкурс. Дети читают стихи. Ирина Самарина, «Лабиринт». По новогоднему закону все ненужное оставим за спиной. Неприятные звонки по телефону, в одиночестве прошедший выходной. Неожиданные беды и потери, все болезни, что пришли из-под тишка. И откроем в Новый год с улыбкой двери, свет в душе от новогоднего снежка. Мы возьмем с собой пакет идей блестящих, сумки радости, баулы доброты и друзей, таких родных и настоящих. Не забудем прихватить свои мечты. В Новый год ворвемся с белой полосою, чистым снегом укрывая негатив. Чтоб ценить людей с душевной красотою, дворик внутреннего мира так красив. Мы забудем новогодние рецепты, позабудется и праздничный наряд. Только искренностью вы внесете лепту в Новый год, где строим планы наугад. А на елочке гирлянды так мигает, как надежда, что горит в сердцах людей. А давай поверим в то, что не бывает, и начнется год хороших новостей.